Здравствуйте, южницы! Тема сегодняшней нашей передачи – образование. Образование – это то, в чем разбираются абсолютно все. Все когда-то были родителями или непременно ими будут. Но гости в нашей студии сегодня пришли именно потому, что вдруг в нашем образовании возникла проблема. Проблема, с моей точки зрения, надуманная. Проблема, как мне кажется, высосанная из пальца – но самое главное, что проблема обидная. И вот обида за неправильные действия, непонимание того, что происходит, и желание высказать свою точку зрения, и привело к нам в студию сегодня наших уважаемых гостей Андрей Александрович Зеленов и Андрей Палачиносов. Оба Родители, и, конечно же, эти дети учились в школе. Так что тема образования для них очень близка. Андрей Александрович, вы перед тем, как пришли в студию, позвонили и сказали, чтобы мы приготовили маленький сюжетик, слова, которые Майя Петровна сказала в кратком интервью телекомпании МИГ. Давайте этот Ми абсолютно не позбавляємо права батьків навчатися тією мовою, якою вони забажають, тому це може бути будь-яка з наших чотирьох шкіл. Добрий день, дорогі южниці. Я хочу действительно з вами обсудить, яка волнует очень многих жителей нашого міста. помочь, разъяснить, подсказать, как действовать в дальнейшем. Да, посмотрев сюжет, который был показан на телестудии МИК, в котором выступала начальник управления образования города Южного, наконечная Мая Петровна, мне, конечно, очень сильно обеспокоил. Почему? Те слова, которые она говорит с экрана, и те слова, которые на сегодняшний день воплощаются в жизнь, это противоречия друг другу. Там сказано, что люди имеют право учиться на любом языке в любой из четырех наших школ. А все вы прекрасно знаете, что школа номер один – это у нас общеобразовательная государственная школа. И дети, которые там есть, они вправе учиться на том языке, на котором они желают. В статье 53 Закона Украины сказано, что каждый человек имеет право выбора э, обучения на родном языке. И на сегодняшний день запрещать жителям города Южного выбирать тот язык э, родной, на котором они хотят учиться, неправильно. А тот обман, который сейчас, и то лицемерие, которое сейчас, идет из уст нашего руководителя образования городского. Это не то, что возмущает жителей города Южного. Они озабочены. Многие из них на сегодняшний день собирают подписи. Собирают подписи, чтобы наш руководитель города, наш мэр, повернулся лицом к жителям и сделал все возможное, чтобы то несправедливое решение, которое было принято на исполкоме, было отменено. А почему несправедливое? Я вам скажу. На этот исполком не был приглашен руководитель данного предприятия, который обязан был высказать свою точку зрения, который должен был услышать мнение работников исполкома. И после этого обсуждения, я думаю, Була б зовсім другая точка зріння. Можливо, такого б рішення не було прийнято виконкомом. Отакого От про заборону. Якби директор школи був присутній на засіданні виконкома, він сказав, що я забороняю вам бути на виконкомі. Виконкомічь. Я говорю, ви на роботі, я на роботі. І я до вас у в гості прийшла. Я міський голова найвища посадова особа. Повів себе с человеком, яка с первого камня в Южном. За те, что під час этих последних выборов я не підтримала его. Сводить счеты или не давать возможность руководителю, директору первой школы, высказать свою точку зрения, это самое малое, это некрасиво. Андрей Александрович, я попытаюсь для сейчас наших зрителей уточнить, что вы имели в виду, когда вы говорите, что исполком мог принять какое-то решение вопреки закону? Вы процитировали только что закон. Мог принимать исполком решение, которое противоречит закону? Вообще исполком не имел права принимать решение, которое противоречит закону. Тот закон говорит, что ребенок имеет право выбора на том языке учиться, на котором он разговаривает. И в той школе, И... которая... Это вообще не оговаривается. У нас четыре школы. Из всех четырех школ государственная, общеобразовательная школа у нас одна, школа номер один. И эта школа должна иметь все права обучения детей на тех языках, которые у нас есть в государстве. Ну и вы сказали еще одну замечательную фразу. Мне очень понравилось. Большое спасибо. Вы сказали, что городской голова должен повернуться лицом к школам. А чем он сейчас стоит к школам? Он вообще не смотрит в сторону школ, он не смотрит в сторону людей. У него только одна задача – как решить свои проблемы. Проблемы еще выдуманные, проблемы еще наболевшие с руководителем первой школы. Я думаю, что уважающий себя мэр должен в первую очередь понимать, что когда были выборы, и люди высказали ему, ну, свою, выдали ему свое доверие. И сейчас необходимо забыть все, что было, и делать все возможное, чтобы люди могли спокойно жить, чтобы дети их могли спокойно учиться. Не создавать надуманных проблем, не делать из мухи слона, и делать все возможное, чтобы в нашем городе был спокойная остановка и мир. Спасибо большое, Андрей Александрович. Андрей Павлович, вы вот и сегодня являетесь действующим папой, действующих учеников, поэтому школьные проблемы вам близки уже не как с точки зрения общественного деятеля, как Андрей Александрович, а просто как родителя. И вот вы, как мужчина, молодой, не смогли ни прийти и не сказать сегодня слова в защиту женщины. Женщины, которые зовут Ольга Васильевна Ильба, которую мы все любим, которая наша Южинская, которая вместе с нами прожила и поработала столько лет. И вот сейчас ее, как сказал Андрей Александрович, и как зрители видели с наших репортажей, городской голова попытался унизить, а исполком проигнорировать ее точку зрения. Вот как вы расцените ситуацию и что вы считаете в этой ситуации Ольга Васильевна должна делать или не делать, или вообще, что, что как сегодня родители выходить из этой ситуации? Ну, первая, первая школа, она для меня родная школа, потому что я от начала до конца проучился в этой школе, я ее заканчивал. Ольга Васильевна была мой директор, была учитель физики, которая меня учила непосредственно. Видя ту ситуацию, которая происходит на сегодняшний день, глубина вопроса заключается как раз в следующем. Мы с вами говорили об этом, о том, что это все происходило на этапе, когда мы выбирали членов исполкома, когда депутаты в силу того, что или они не знали, или не захотели с этим разбираться, не заслушивали тех людей, которых выбирали в исполком. В принципе, эта ситуация она и произошла, что сегодня тот исполком, который там существует, он бездумный, он четко заточен на одного человека, на господина Новацкого, который, как обычно, проводит все решения, не обсуждая их под девизом, что ну, все слышали, все знают, о чем происходит. На самом деле, как по мне, то сегодня те члены исполкома, если они действительно себя уважают, а я думаю, что там люди, которые неравнодушны городу, мы все имеем право на ошибку и Сильный человек ⁇ это тот человек, который может вовремя всегда признать свою ошибку. Поэтому, я думаю, никаких проблем не составляет. Они могут э, собрать очередной, нечередной, с полком это уже не принципиально, и рассмотреть этот вопрос, э, действительно, рассмотреть его, э, как оно должно происходить на самом деле. Вы, Вы чем... прямо как, доб... как добродушный подходили к Савику Шустеру. что Могли ли чиновники ошибиться, но он таким образом пытался решить проблему. Вы так мягко говорите о том, что они должны собраться и переголосовать. Ведь вы знаете, что по закону они сами не собираются. С полком собирает городской голова. Будет ли он собирать с полком на эту тему? Моя политика заключается в том, чтобы как разрешить ситуацию. Конечно. О том, что кто виноват, кто что сделал. Люди, которые участники этого процесса, они и так все видят. Я думаю, к словам Ольги Васильевны, нечего добавить, она полностью охарактеризовала председателя исполкома, который действительно там ведет этот совет, который э, через своих э, чиновников, через своих помощников просто взяли и не допустили э, руководителя учреждения на исполком, на котором имеют присутствовать, неважно, не только э, руководители, чьи вопросы рассматриваются, но и каждый житель города, да и просто рядовой гражданин нашей страны. Э, я думаю, что вот здесь нужно рассматривать тот факт, почему сегодня исполком оказался, можно так сказать, грубо говоря, частная лавочка кого-то. Это проблема. Это проблема сегодня города, но она не сегодня родилась. Вопрос в том, что все это вылазит уже наружу, потому что кто-то не может это уже контролировать. Вот это больно. А на самом деле оно находит отражение на нашем городе, на всех его жителях. Здесь на сегодня все должны сейчас решать сами жители. Если они хотят, чтобы их дети учились в этой школе, в первой школе на русском языке, я знаю, тяжело будет поменять мнение исполкома и руководства города. Но я думаю, Но они... что у них нет мнения, поэтому там менять нечего. Но что бы я вам посоветовал на сегодняшний момент? Я знаю, собираются подписи к, перед, под обращением к нашему мэру. И более 100 жителей, чьи дети учатся в первой школе или которые хотят идти учиться в первой школе, подписались. Я думаю, это правильное решение. И дальше. У нас есть очень много людей, которые почетные жители города Южного. Я думаю, если уже к нашим жителям мэр не прислушивается. Я думаю, что он прислушивается к почетным жителям города. Но если уже и к ним не прислушается, то, дорогие южницы, делайте вывод, кто сейчас руководит городом. Спасибо, Андрей Павлович. Я, есть я здесь бы еще хотел добавить, да, есть такая инициатива родителей о том, что они собирают обращение к городскому голове. Ну, они параллельно могли бы, наверное, собрать и Обращение к депутатам, наверное, смене членов исполкома, ну как вариант. То есть зачем делать одну и ту же работу, если люди не защищают интересы этих же жителей нашего города, а просто руководствуются какими-то непонятными амбициями. амбициями, принципами? Когда нужно на исполкоме, наоборот, должна быть дискуссия, вопросы там живые, вопросы, которые жизненные для города, они просто проходят там за какие-то полчаса, и когда показывают сюжет по телевизору, ну, честно сказать, если ты не владеешь как бы всей этой спецификой, очень тяжело разобраться, о чем вообще там эти люди разговаривают, для чего они там собрались. Поэтому, конечно же, сегодня первое ⁇ это нужно на исполком вынести этот вопрос, заслушать руководителей, которые хотят выступить по этому вопросу. В данном случае... Необходимо предоставить Ольге Васильевне право на выступление. И по результатам того, что, и, если члены исполкома посчитают ее доводы так, весомыми, весомыми, принимать уже окончательное решение по данному вопросу. А то, как себя ведут отдельные чиновники, ну, здесь, честно сказать, комментировать ничего не хочется. Это, знаете, из разряда такого э, мелкого Пакостничество, знаете, ведут себя как такие мелкие лавочники на самом деле. А, действительно, люди, которые достойны представлять всех жителей нашего города. О том, как отнесся к ней городской голова, Ольга Васильевна говорила, мы с вами повторим еще раз фрагмент. А я знаю о том, что члены исполкома конечно же могут принять решение, конечно же, могут собраться и изменить. Но мне больше нравится и импонирует мысль. So, ребята, надо те, которые будут ваши я забороняю вам бути на виконкомі. Виконком мідь. Я кажу, ви на роботі, я на роботі. І я до вас і в гості прийшла. Я, міський голова, найвища посадова особа, повів себе з людиною, яка з першого каменя в Южному. За те, що під час оцих останніх виборів я не підтримала його.